Нет, это не... Ангелы сочили. Бог на землю посылал. Как пойдешь ты через берег, то отсылка сказал. Слышь, и говорит, самый добрый на земле, самый ласковый и чуткий. Дай-ка память обо мне. И смутился ангел дрожка. Но кого же мне отдать? Как узнать, да Бог из деда будет благодать? Сам увидишь, Бог ответит. И лесный гость пошел. Месяц встал уж, путь был светел, и в огромный город звел. Всюду праздничные речи, всюду счастье деток ждет. Скинув елочку на плечи, ангел с радостью идет. Загляните вот на сзади, там большое торжество. Елки светятся огнями, как бывает Рождество. Молодец. И из дома в дом поспешно ангел стал переходить, чтобы узнать, кому он должен елку Божью подарить. И прекрасно, и послушно много видела детей. Все привели Божьи елки, все забыв, тянулись к ней. Кто кричит, я елки стою, кто говорит, а то и он, не сравнишься ты со мною, я добрее твоего. Нет, я елочки достойна, и достойнее других. Ангел слушает спокойно, взирает, грустит. Всякий час друг перед другом каждый хвалит сам себя. Но соперника с Богом и не завистью вредят. На улицу понурясь, ангел вышел. Боже мой, научи, кому бы мог я дар отдать бесценный твой. И на улице встречается ангел крошка. Он стоит, елку Божью озирая, и с восторгом взор горит. Елка, елочка, захлопнула в ладоши. Жаль, что я этой елки не достоин, и она не для меня. Но не сильно сестренке, что лежит у нас больна. Сделай ей такую радость, стой в елочке она. Пусть не плачется напрасно, мальчик, ангел шепнул. И с улыбкой ангел ясный елку крошки протянул. И тогда каким-то чудом с неба звезды сорвались. И сверкая из угрызов ветви елочки спились. Елка искрится и блещет. Ей небесный символ даст, и восторженно трепещет изумленный мальчуган. И любовь, она такую, ангел, тронутый до слез, Бога весточку побудет, как бесценный дар принесет.